Итак, всем привет! Давно у меня не было видео на канале. Вот решил записать. Недавно купил две рации и зарядники к ним. Один зарядник почему-то не работал, вообще не светилось. Переподключил блок, такой же одинаковый блок питания, сюда. Здесь все работает, заряжает. Значит, проблема в блоке питания. Раскрутил блок питания. Первое, что проверил, включил блок питания в разобранном виде, только это надо делать очень аккуратно. Вот это у нас зеленые провода, это 220 вход. Здесь у нас то, что шнурок идет, это у нас, и смотрим, сколько у нас должно быть вольт. Output 10 вольт, ну 9-10 вольт. Так, вот эти 10 вольт, они у нас должны быть на вот этих вот контактах. Переворачиваем, смотрим, где они. Ага, вот они, видим, да? Проверяем, есть они или нет. Я проверил, там были 10 вольт, грубо говоря. Вот, значит, проблема у нас что? Или в проводе, или в самом штекере. Этот штекер я уже вскрыл без вас и отремонтировал. Ну, немного я поторопился. Ну, ладно. Вот. Значит, что мы делаем после того, как мы посмотрели, что у нас там есть вольтаж, а здесь у нас его нету. На всякий случай просто берем и проверяем. Может быть плохой пропай вот здесь вот самих контактов, поэтому мы берем, включаем на прозвон, тестер, включили прозвон, включили специальный режим, и вот видим, замыкаем контакт, у нас все работает. И проверяем каждый. Значит, проверили сначала плюс, потом минус. Минус у меня не работал. Проверить нужно обязательно визуально провод. В основном они перебиваются или здесь, или в этом месте, или вот в этом месте. Бывает такое, что сам провод где-то или положили, или прищемили, и он прямо видно вот так перебит. То есть вот верхняя изоляция, вот эта, она не равномерно идет, а прямо надломлена, вмята. Поэтому проверяйте визуально провод весь, полностью весь провод. Значит, я посмотрел, здесь, в принципе, штекер особо нечего там ломаться. Перебитости никакой провода нету. И решил разрезать этот штекер. Разрезать штекер, на крайняк его здесь отрезать и прозвонить, посмотреть. Если есть контакт, значит отлично. Новый штекер как бы и вперед. Я его вдоль разрезал, вот я покажу этот штекер, как он выглядит. Обычный одноразовый пластиковый, запаивается раз и навсегда. То есть его вот так вот всегда крутят, вертят, и скорее всего здесь можно было обломать его. Не в этой стороне, а вот именно здесь. Когда ты его втыкаешь в зарядное, не в зарядное устройство, ну да, саму базовую станцию. Так, итак, здесь я просто беру лезвие тонкое, вскрываю его вдоль. И мне повезло, как раз я в том моменте, где вскрыл, развернул его в сторонку, и один из проводов прямо видно был оторван. То есть вот так вот нагибаешь в одну сторону, и он прямо отдаляется. То есть он оторван был в том месте. Как раз этот был минусовой провод, который шел к разъему. Именно к вот этой части. Там как раз клемма была, и припаяна была, и чуть дальше он отломался. То есть я взял просто-напросто паяльничком прямо, ну так не делают, конечно, лучше всего обрезать и новый штекер сделать, тогда будет вечно. Ну, я решил на скорую руку и эконом-бюджетный вариант. То есть я его разрезал чуть дальше, чтобы удобно было, аккуратно паяльничком зачистил кончик самого провода и прямо припоем накапал так, чтобы можно было проложить такую дорожку там оно все в пластике было и изолировано друг от друга, оно там не замкнет. От самой клеммы до провода. То есть так удлинил, залил это все, грубо говоря. Потом замотал матерчатым толстой изолентой, такой матерчатой. Плохо видно? Вот так вот вроде видно. И поверх одел кембрик и, грубо говоря, его обжал. Все. Я думаю, оно у меня прослужит еще какое-то время, а пока я найду новый штекер. Новый штекер, то есть обрезал кусочек провода, новый штекер припаял
и он у меня еще будет работать десятки лет. Все, всем, кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, пишите комментарии. Обязательно сниму видео про работу этих двух раций, так как я купил еще к ним пару ништяков. Это в аккумулятор вставляется такое устройство, и в 12 вольт прикуриватель вставляем для работы рации чисто от прикуривателя, батареи там нет. И вторая штука, это удлиненная антенна на 39 сантиметров, она такая длиннючая. Хочу еще купить, кстати, тоже для переговорных устройств. Такие маленькие антенки продаются, совсем крошечные. Это удобно для раций, для использования рации на небольшую дистанцию, допустим, куда-то ехать на лодке недалеко, или же в машине, то есть когда оффроад, выезды всякие покатушки, то удобно не с вот такой вот антенкой бегать, постоянно ее засовывать, высовывать из кармана. Маленькая, короткая, то есть там дистанции хватит до километра, я думаю, хватать будет. Все, всем пока-пока.